Еще раз доброе утро, прекрасного дня, вечера, ночи. 16 октября 2017 года, без 15:10. Да, мы на пляже. Как я ранее говорил в предыдущем видео, на небе ни одного облака. Вода прозрачная. Теплая. Временами бодрящий. Очень хороший ветерок. Обдувает. Мало кто ставит. Раскрывает. Можно по флагу. Середина октября. Алания очень-очень комфортная